Черная редька с медом. Натуральное средство от кашля. Срежьте верхушку редьки. Аккуратно вырежьте сердцевину. В получившееся углубление положите мед, 1-2 столовые ложки. Накройте редьку крышечкой и оставьте на ночь. Утром внутри будет сироп, сладкий, с соком редьки. Принимайте по чайной ложке несколько раз в день. Натурально, просто и работает. Поставьте лайк и подпишитесь, чтобы не пропустить новый выпуск.